представьтесь, пожалуйста. Храпавицкий Олег Семенович. И Жанна. Марибайка Жанна Федоровна. Скажите, пожалуйста, как долго вы уже занимаетесь пчеловодством? Пчеловодством занимаемся. Ну, наверное, с юношества, с детства. скорее всего. Поначалу, ну что я там, помогал отцу рамки там подносить, подавать, что-то рой снять это. Но самостоятельно лет, наверное, с 22. Ну, лет в общей сложности, если уже так самостоятельно, то лет 35, наверное, стаж. Вот, видите, да, наверное, а рабочий какой стаж у вас? Рабочий, вот это и есть. А рабочий, да? Рабочего я не знаю даже. Я сезонный рабочий, там работал и на заводе, и в культуре когда-то одно время работал, 5 лет с Марией Константиновной еще. Ясно. Когда здесь сезон начинается, собственно говоря, работа. Некогда понимаете, работать. Если Да. хочется результата какого-то, и чтобы пчелки работали тоже, им надо помогать. Поэтому, Ну и кто главный пчеловод в вашей семье? конечно, муж. Олег Семенович, да? Нет, По финансовой Ну, и это нужно, я да. организатор, я вот что-то по художественной части, да, это быстренько. Нам хватит там, наверное, суток, чтобы сорганизоваться, что-то это все. Хорошо, скажите, а вот с чего начинали и к чему пришли? По опыту, по развитию пчеловодства? Ой, ну начинал я с 3 домиков, отец мне дал, купили в 95-м году этот вот домик, привез. Ну, все пошло, само собой, начал уже ульи эти делать, ну, пришли к чему, что Ну, а вот заканчивая матководством, наверное, продукцию практически мы всю собираем, и пергу, раньше там сдавали. В большом количестве, свой сейчас агрегат, уже своя, то есть все. Это своя промышленное, техника. можно сказать, производство у нас. То есть. Воск тоже все это. Перегар пчелиный. И воск этот, и пресс есть для изготовления вощины, Сам но сейчас это тоже время много, проще лучше поменять, купить, да? поменять. И поменять на воск, На да? воск. Ясно. Скажите, вот как вы пришли вот к этим ульям и что у вас собственно считаете в Вот, этих ну, ульях? вот этот улей, наверное, вот это моя задумка. У меня было вариантов много. Он был 12-рамочник, стояли вон там они когда-то. Я для эксперимента. Ульи хорошие получились, но с ними так было неудобно работать. Пчелам нравилось. Принцип, что такое пчела, жилье? Дупло. Да. Пчелиное жилье это дупло. Пчелы с этого начинали, вот я да? сидел, голову ломал, как им создать максимально условия, не для... У нас что, вот улей, вроде он хороший, все нормально, но он сделан для человека, но не для пчелы, чтобы было удобно мне. Первый человек, пчеловод об этом рассказывает. Хорошо, Чтобы продолжайте. было удобно мне там работать. Но о пчеле это ж уже не спросишь. Но фактически их натуральное это жилье изначально, скажем, это ж не я придумал. Да, они сами им начинали, создать да, условия думать. этого дупла. Узко-высокая рамка, ну мало. Ну, думаю, плюс магазин. Магазин это дополнительный инвентарь. Вот эти вот ящики все снимать, надо где-то отдельное помещение, чтобы потом хранить их. Да. Вот их рамок. Вот он тот магазин стационарный, его не надо вынимать, только наставляешь рамки. И можно поставить столько, можно поставить по мере развития семьи, скажем так. Да, насколько И она вот это- увеличивается, и да? вот этого лишнего инвентаря, его нет фактически. Не надо помещений для хранения. А уже для агенных ульев... То есть вы считаете достаточно для того, чтобы сохранялась она? Вы сетчатое дно не делаете? Не делаю. Всегда у вас закрытое дно, да? Да, так вентиляции тут хватает под крышей, так я даже и на зимок некоторые пчеловоды, ну это у каждого свое, литки не закрывают. В принципе, пчела она сама отрегулирует себе подачу воздуха. Вот верхний бывает придешь, у каждых по-разному. Где-то маленькую дырочку они прополисом заклеивают и сами все сделают. Тут, в принципе, в пчелах, ну что, просто их надо понять, и им просто надо помочь. А с подлёдную доску вы что используете? А это Сеточку использую, такую, во-первых, ну это не сеточка, это железяк обыкновенный. Просто груженная идеть, бывает, не долетают, падают, тяжко подниматься. А так она не долетает, села. Ну и трава. Да. Под литком. И эти самые. Можно не ставить, но я ставил.
Хорошо. Ну, а вот с новыми, что вы говорите, создали, Для давайте... меня новые, это обыкновенные додановские ульи. Но вы сами тоже разработали конструкцию, да? Не, это конструкция известная всем. Единственное, что я у них только сделал, это съемное дно. Ага. Вот если весной почистить, улей отнес, выскреб. Ну, это и надо, и, ну, как бы... Ну, людям, чем больше этих вот, покупали ульи, чем больше этих всяких ноу-хау, тем больше нравится. Толщина стенки в этом какая у вас? 2 доски. 2 доски. И- Это 25-ки у вас, да? Да, вот эта вот стенка утепленная и задняя, ну, где гнездо. Да. С заставленными досками. Так стоят на холодный занос. Холодные. Ясно. Тут вопрос вот таких по ульях много спорных. Я вам скажу то, что ина пчела, я посадил бочку. Если ина здоровая, ничего ее не волнует, не беспокоит, она будет жить и носить ее все как положено. Да. Ну а отводочки, вот зачем вы это Отводочки отводите? это уже вот скоро начну в конце июня собирать, чтобы и матки молодые пооблетались, к зиме собрались, ну, уже способны зимовать. И оставляю на зиму, на весну запасные на всякий случай. Если они мне вдруг не пригодятся, ну, продаю. Скажите, с матками тоже работаете? Матки вот, нуклеусы тоже самодельные, все я не покупал. Вообще эти пластик я не признаю. Пластмассовые. А вот как вы считаете, вы же уже так опытный пчеловод, пластмасса и дерево, все-таки дерево лучше? Конечно, дерево у нас всегда было во все времена, и для человека, и для пчелы. Ясно. Дерево съесть дерево, тут, я думаю, объяснять не надо. Хотелось бы посмотреть ваши такие инновации, вот личные, которые вы внедряете в пчеловодстве. Что вы считаете, это ваше, и вы пришли к этому как пчеловод? В принципе, инновации. Ну что инновации? Ну, как бы сказать, назвать моим, так не скажешь, оно где-то уже что-то... Вы понимаете, кажется, вот... В районе у нас, да, а где-то в общем, если брать, то ну, это уже как бы не инновация получается. Ясно. Ну вот что вы считаете, что вы Ну, вот именно пергу пришли выбиваю сами? Я, вот, все сдавали, сейчас все вопросы пчеловоды уже, наверное, в этом году начнут появляться. А те прошлые годы ни у кого тут и никто не придавал очищенную пока что. Сейчас уже, может, пришли. Ну вот расскажите по перге, как вы работаете с ней? Ну, пергу высушиваешь рамки, откачиваешь мед, просушиваешь хорошо, потому что он извлекается потом. Купил специально морозильный ларь, сутки туды. Значит, вы вытрясаете потом, когда она... Или... Да, и у меня агрегат, ее ломаешь кусками и выбиваешь, потом все. Тут у меня воскопресс. Вот, тоже сделал его в прошлом году. Выход воска, ну, нормальный. Воскотопку я продал, больше к этому не хочу возвращаться. Да. Ага, ну, вот, видите, это уже ваше ноу-хау. Вы сделали... Ну, они же, в принципе-то, есть. Я там глядел, кто как. Можно было с домкратом сделать. Ну, я нашел винт. Проблема была немного. 2 дня тут гайку не могли на этот винт. Ну, приварить, да? Не приварить, сделать. А, То да, нету... ход такой... Да, на КК только договорились. Ну и скажите, как вот процесс у вас идет? Процесс, вон печка на улице, буржуйка, я вот туда все обрезки скидываю специально, Ну-ну. чтобы потом все это не выбрасывать, а в дело пускать. Там бак, сразу вырезаешь всю сушь, я уже определенная мерка, ну, сколько количество знаю. Раз сюда выливаешь, закручиваешь это, крышка вон сверху. И все, поджал, пошел, второй поставил. Пока он там греется, этот я отжимаю, потихоньку поджимаешь, все. В принципе, нирвайна практически сухая. Все это. Пока я тут этой процедурой занимаюсь, он уже там закипает второй. Ну, быстро, одним словом. Было бы куда только посуду сливать. Ясно. Ничего замысловатого, 2 бачка обыкновенно. Давайте выйдем, посмотрим. Вот сюда поставьте. Я видел там разные ролики, это там кто-то в ведре просто. Ну, я зробил пластиковое ведро, крышка и миксер зварил. Вот он. Да вот такое, да? Это вставляется, там щетка внутри, воск вылетает.
Ага. Ну и потом все это просеиваешь через решетку, закрываешь, насыпаешь сюда так примерно пол-ведра. И перфоратором хлоп, где-то минута, И все, готово. Да, потом только просеять. на разделительную решетку и на крупное стоец, а это все. Ясно, спасибо. Медогонка, конечно, классная у вас. Ну вот решили облегчить себе немножко. Да. И в конце скажите, какие вы продукты получаете? Продукцию мы получаем, ну, вот та же самая перга. Так. Перга. Угу. Ну, забрус, это тоже как у всех, воск. Самая лучшая пчела и... Ну, как сказать, лучшее. Тут нюансы тоже много и по пчеле, по этой. Допустим, ну, миролюбивая она пчела, это хорошо. Но плюс свои минусы тоже ж есть, как у каждой. Ну, и какие минусы вы считаете у нее? Минусы вот у них зимовка, у них желудки не рассчитаны на такой Только длительный. да. И пчела уже более южно завезена, Германия, там, Испания, у них Ну, зимы. с Англии она Да, произошла. Ну, вообще, да, но возят же из Польши их. У них зимы полегче, чем у нас. И вот некоторые жалуются, что вот потом понашиваются и не могут понять проблему. А проблема вот, наверное, только в этом и есть, что вы уже не можете терпеть до последнего, Ну. чтобы и вылететь, Да, освободиться.